распаковывать. Давайте по цветам. Зеленый, желтый. Сейчас начнем. Написано по мелкие детали. Ну, знаете, такие детали съесть невозможно. Это рожь. Розовый цвет. Да. Сейчас у нас будет розовая звездочка. У твоего друга Миши звездочка розовая. Розовый. Желтая звездочка, Кать. Нет, будет цветочек. Сейчас. Да, Катя? Да, это желтый цвет, Катя. Йеллоу. Желтый. Все сбылось, как мы лёны. Мы маленькие вороны. Делаем цветочек. Папа. Да, Катя? Странно, не прилипает, да? Все как заявлено. Так, дальше будем делать рыбу. Синенькая у нас рыбка. Синенькая. Синенькая. Делаем рыбку. Рыбка синяя, Катя. Странный пластилин, все никак не прилипает, да? Фишка. Мама. Рыбка. Папа. А. Да, Катя. Папа. Серьезно? Нет. Я. Ух ты, желтый, Катя. Это желтый. У мамы синий. Рыбка. Рыбка. Блестящая. Ну, отдай. Куда мне материал портишь? Рыбка, Катя. Папа. Да, Катя. Папа. Я ее выбрала. Вот, это. Теперь нежно-розовый. Розовый, Катя. Катя, зачем ты рыбку скрипаешь, а? Здесь я тебе самой дам поколдовать, смотри. Розовый блестящий пластилин. Бум. Берешь, смотри, Кать, бабочку делать будем. Бабочка. Та-дам! Перестань мне рыбку ковырять. Бабочка. Папа! Да, Катя, бабочка. Смотри, Кать. Розовая бабочка, Катя. Кать, смотри. Кать, смотри. Катюш, смотри. Бабочка, мама сейчас какая. Да, Катя. Папа, папа. Действительно, пшеницей пахнет. Пшеничный? Желтый, розовый, синий. Сейчас будет сиреневый, пепел, фиолетовый. Кому как нравится, сиреневый, фиолетовый. Да, Катя?
Кать, сиреневый, Катя, цвет. Purple. Кать, на. Blue. Вот так. Вот так. Смотри, Кать, сердечко. Это желтый как? Розовый? Сиреневый? Да, Катя? Красиво. Очень красиво. Кать, смотри, зайка. Зайка, Кать. Ух ты, красиво! А там где? Что? Давай тебе из... Катя! Красивый зайка! Как еще какие у нас цвета?